Здравствуйте! Сегодня мы вам решили показать два необычных способа разведения костра. Немногие о них знают, но это достаточно простейшие и надежные костры. Я вам покажу надью тройку, то есть костер надья из 3 бревен. Мой товарищ покажет эвенкийский костер. Система такая. Костер будет выглядеть 2 бревна. Нам их нужно будет немного затесать с каждой стороны, чтобы они плотнее прилегали друг к другу. Задача снять немного коры, чтобы бревна быстрее распалились. Просто кора очень хороший теплоизолятор, и из-за этого бревна будут дольше разгораться. И к тому же это бревно долго лежало в лесу, и кора промокла. Этого достаточно. Самое маленькое бревно должно быть ближе к вам. Если здесь у вас место отдыха или там ночлега, самое маленькое бревно ближе к вам, потому что от него будет распространяться тепло в вашу сторону. Дальше идет чуть побольше бревно, и самое большое бревно кладется сверху. Его мы отесывать не будем. Вот мы обтесали бревна. Теперь они, получается, будут плотнее друг к другу прилегать. Сейчас я покажу вам. Самое толстое бревно будет сверху. Больше ничего здесь делать не будем. Разжигать этот костер очень просто. Нам достаточно будет разжечь 3 небольших костерка вот здесь. Вот. Просто запалить, чтобы появились угли. Накроем бревном, загорится так, что потом не погасишь. Если знать как, то разжечь этот костер очень просто. Нужно немного веточек на растопочку, труд, березовая кора, можно что угодно использовать. Какая технология? Делим все это на 3 кучки и разжигаем 3 маленьких костерка по краям и в центре. Этого будет достаточно, чтобы все 3 бревна загорелись. Во время горения начнется очень интересный физико-химический процесс. То есть все 3 бревна начнут друг друга разогревать. И угли от каждого бревна будут разогревать друг друга. Из-за этого этот костер очень стабильный. Практически в любую погоду. Снег, дождь, ему все нипочем. Когда он разгорится, его можно даже, вот если зимой вы разводите, снегом закидать, он все равно разгорится дальше. Накладываем кору. Сейчас будем поджигать. Поджигаем наши 3 берестяных запала. Наша задача сделать так, чтобы появились первоначальные угли. Дальше процесс пойдет уже без нашего участия. 1, 2, 3. Все разгорелось. Кладем сверху самое большое бревно. Если вы видите, что одна сторона горит лучше, чем другая, подскажу вам лайфхак. Вот так приподнимаете и кладете палочку. Повторяю, наша задача не разжечь этот костер, а сделать так, чтобы появились стабильные угли. Если вы видите, что костер не очень хорошо разгорается, есть один нюанс. Тут должна быть такая система, что должен быть как бы поддув снизу. А сейчас бревна плотно лежат на земле. Но можно немного обмануть его. Достаточно взять 3 палки и немного его приподнять. Сейчас. Из-за этого появляется место для воздуха, который проникает между 2 бревнами и разогревает верхний. Когда мы подложили вот эти палки и немного приподняли надью, вот это бревно находится практически на нижнем. Видите, то есть заднее бревно выполняет функцию отражателя, которое будет все тепло посылать на наше условное спальное место.
Прошло 5-7 минут. Надья выходит в режим стабильного горения. Появились угли. Теперь наша задача в чем? Убрать вот эти палочки, которые мы подкладывали, чтобы уменьшить тягу. Соответственно, чтобы надья горела дольше. Скорость горения замедлилась. Ну что ж, будем ждать, сколько будет гореть. 1:20. Засечем. Всем привет, а я расскажу про костер Дакота, также известный как костер разведчика. Лучше всего подобный костер делать на каком-то склоне или берегу речушки. Для этого костра нам понадобится лопата, но в крайнем случае сойдет и хороший нож, а может быть даже топор. Итак, расчищаем место и начинаем копать яму. Причем делаем мы это с тем учетом, чтобы горловина ямы была в 1,5 раза меньше внутренней части. Основное здесь, чтобы внутренняя часть была гораздо шире внешней. Земля выкапывается достаточно хорошо. И вот мы постепенно закругляем яму по бокам, равномерно распространяя ее во все стороны. Ну вот, всего лишь 3-4 минуты, и наша ямка уже закончена. Выравниваем дно, доставая последние крошки. Быстро и недолго. А теперь нам предстоит следующая операция. Отступив около полуметра вниз по склону, мы выкапываем еще одну ямку такой же глубины. И вот буквально за пару минут была сделана вот такая ступенечка вниз. Теперь перед нами стоит задача сделать поддув, для чего мы берем любую подходящую палку и пытаемся продавить или пробить сквозное отверстие. И вот мы сделали наше поддувало, пробили сквозной проход. Пробив немного, расширяем его, выгребаем лишнюю землю, и у нас соединено. Ну вот, собственно, все и готово. А теперь, используя универсальную лесную разжигу, березовую кору, мы поджигаем костер. Все загорелось с первого раза, добавим еще немного мелкого хвороста. Вот начинаем подкидывать палочки побольше, но пока стенки еще не опалены, дыма достаточно много. Говорил костер разведчика. Не прогрелся еще. Вот и все, карачун тебе церетели. Вот прошел 1 час горения. Вот здесь вот уже, конечно, тяжело сидеть. Очень сильный жар, стабильный, но есть один нюанс. Так как бревна прогорают неравномерно, их нужно друг к другу подвинуть. Делается это просто. Бамс. И с этой стороны также. Палка, которую мы засовывали, прогорела. Она была нужна только на начальном этапе. Вот мы закидали первую партию, она прогорает, осталась такая небольшая кучка. Я думаю, этого количества дров вполне хватит, чтобы скипятить кипяток. Ну вот, как только пламя хорошо разгорелось, дым действительно практически пропал. Так как жар здесь достаточно серьезный, любая еда здесь легко приготовится. На него сверху можно поставить казан или сковородку. Так как работает поддувало, огонь не погаснет. Я думаю, многие уже поняли, как на этом костре можно приготовить пищу. Берем, отодвигаем бревно, и здесь легко можно установить и кан, и сковородку, что хотите. Хотите жарить, хотите варить, хотите воду кипятить. Потом также обратно задвинули, и надья работает в обычном режиме. Ну вот, ребята, а у нас прошло 1,5 часа, все, что мы загрузили, уже прогорело, но жар еще достаточно сильный. По сути дела, на углях можно готовить шашлык. Наша надья горит уже больше 3 часов, 3:20. Очень сильный жар, вот даже здесь трудно сидеть. Бревна прогорели практически наполовину, то есть, грубо говоря, часа 2 он еще точно будет гореть, может быть побольше.
Этот костер очень просто реанимировать, то есть достаточно также в лесу набрать еще пару-тройку таких бревен, достаточно даже одного еще хорошего, большого такого верхнего. По мере прогорания просто подложить его сверху, и все, и костер будет еще гореть у вас полночи. Очень полезно, очень простой в изготовлении и очень надежный костер. И напоследок напомню, что даже в самую сырую погоду вы легко можете развести костер, используя нижние ветки ели и сосен. Даже в самый большой дождь вот эти нижние ветки остаются сухими. Кроны хорошо прикрывают их от дождя. Мы просто наламываем мелочевку. Эти веточки тонкие и прекрасно горят. Украинская, что ли, газ кончился. Это вырежем. Вот мы видим, что эти маленькие веточки разгораются с одного чиркания зажигалки. Осторожненько складываем. И все, что нам остается, это просто подбавлять сначала мелкие, а потом все более большие ветки, поддерживая огонь.